сам встреч Пушкин, медный всадник отрывом. На берегу великих волн стоял он, дум великих полн, и вдаль глядел. Пред ним широко река неслась. Бедный чон по ней стремился одиноко. По мшистым топким берегам чернели избы здесь и там, приют убогого чухонца. И лес неведомым лучам в тумане спрятанного солнца кругом шумел. И думал он, отсель грозить мы будем шведу, здесь будет город заложен. Назло надменному соседу, природа здесь нам суждено в Европу прорубить окно, ногою твердой стать при море. Сюда, по новым волнам, все флаги в гости будут к нам и запируем на просторе. Прошло 100 лет, юный граф положенных стран краса и дива. Из тени лесов, из топи глад вознесся пышно, горделиво. Где прежде финский рыболов, печальный пасынок природы, один из низких берегов бросал в неведомые воды свой ветхий небо. И ныне там, в оживленных берегах, громады стройные теснятся. Дворцов и башен, корабли, толпой со всех концов земли, по богатым пристаням стремятся. В гранит оделась Нева, мосты повесены над родами. Темно-зелеными садами ее оделись острова. И перед младшей столицей померкла старая Москва, как перед новой царицей парфероносная вдова. Люблю тебя, Петра Творенья, люблю твой строгий, стройный вид, невыдержавное течение, береговой ее гранит. Твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей, прозрачный сумрак, блеск безглумный, когда я в комнате моей. Пишу, читаю без лампады, и ясно спящая громады пустынных улиц и светла Адмиралтейская игла. Спасибо.